Александр, да. вы в детский сад на утренник ходили? Ну как ходил, меня водили. И у меня и костюм был такой яркий, красный пластмассовый костюм русского богатыря. А что же в этом костюме вы делали, Александр? Ох, что я только не делал. Я мечом размахивал и голову рубил идолищу поганому, лиху одноглазому. Я так воспитательницу называл. Ну, после того случая в прошлом году, на утреннике, когда я в костюме Робин Гуда, угодил ей в глазное яблоко. А у вас костюм какой был? У меня был костюм Петра. А, ну да, понятно. Усы, ботфорты, треуголка. Нет, нет, костюм Петровича моего соседа по коммуналке. Двубортный костюм, просто старый я надевал, потому что, ну что бегать ребенку голым-то по коридору, по коммуналке мне 16 лет уже было, я бегу, спина волосатая, куда я бегу? Так, я... Знаете что, Иван? Вот сейчас утренники изменились коренным образом. Сейчас, во-первых, костюмов разнообразие великое, а во-вторых, сейчас на детские утренники уже и артисты стали приходить, ну известные. На, например. Например, Святослав Вакарчук. А мы у него прямо сейчас спросим. Святослав Бокарчук, сегодня в да. большая разница. Новым годом, Слава! Привет! С наступающим! С наступающим! Это микрофон. это микрофон. Это микрофон. Напоминаем тебе, как певцу. Какой был, Слава, у тебя костюм в детстве на утреннике? Пингвина. Ну что вы смеетесь? Ну пингвина у меня был костюм. Это, это, это белый, очень... белая рубашка-бабочка? Нет, он был такой... Э... Он был какой-то полосатый, я помню. У меня был полосатый необычный пингвин, мутирующий пингвин. Но э, я помню, что это был пингвин, потому что у него была такая штука вот здесь такая вот, как у Ну пингвина. как у любого пингвина Да-да, вот такая у тебя, штука. У тебя да. и сейчас полосатый костюм. Да, вот у, у меня сейчас полосатый. Отложил. штуку здесь. я снял, оставил ее в гримерке. А были костюмы, вот как у Димы Калиденко? вот такие вот? Да-да, я вообще всю жизнь мечтал. Вот вот эта штука вот такая интересная. Не надо завидовать. Жизнь Димы Калиденко это утренний круглосуточный праздник, веселье, радость. Почему мы вообще, Слав, заговорили про утренники? Мы сейчас хотим тебе показать, как ты сходил на детский утренник в детский сад. Такая фантазия на тему, как бы дети встречали Новый год, если бы с Новым годом в детском саду их поздравлял Света, Слава Акарчук. Да. Молодцы, а у меня... Для вас сюрприз! Ура! Зараз до нас на свято прийде той, хто приходить на всі новорічні свята. Давайте разом його покличемо. три, чотири Зара! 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 Я Зара! вас! Святослав, ми так раді дякуємо. Це так важливо для нас. Неважливо! О, я бачу дуже багато своїх фанатів тут. Я люблю вас! О, такий! Вибачте, але навіщо тоді ви мене сюди покликали? Вибачте, це я не для вас. Я... Неважливо! Дітки, мене дуже часто питають. Чому всі мої пісні дуже сумні? Зараз я вам про це розкажу. Цей садок зробив мене набагато досліжим. У кожного з нас була своя окрема шафка, щоб кожен з нас ще з дитинства знав своє місце. Кожному з нас варили манну кашу з комочками, щоб ми знали, що таке ком в горлі. І нарешті у кожного з нас був свій окремий горщик, щоб ми бачили, на що в майбутньому перетвориться наше життя. І тому зараз я хочу сказати. Велике! Дякую вам, Валентина Миколаївна! Вибачте, Світлана Петрівна. Неважливо! А зараз я хочу спитати у вас, бо це ваше свято, яку пісню вам заспівати? Маленька ялиночка! О-ко-ко-ко-ко! Але ви самі. Все захотіли холодно. В темному лісі маленькі ялинці, так холодно Взрубали гейтії і мертвий труд. Дочку поставили в дерево, зелені дерево, бачи з малою оспугля, кров тече серце моє. Человечь, и как же так, и как же так, кто злобал и и для тех, ночую... новым роком, дитки. А, вот такие кадры попали к нам в программу. Именно кассету с этой пленкой нам принесли сюда и дети. Нет, ну все, мне все очень понравилось. Только непонятно, что у него с зубами вот этого актера, у него что здесь флюс что ли? Или, ну вот. Все остальное очень красиво. <laughs> это, это единственное, что тебя волнует? <laughs> да. Стало? Вот есть у а ты смотришь клип свой, например, да, который тебе сняли. Да. И ты говоришь, нравишься себе? <laughs> Не отвечай, это ловушка. Я однажды ответил. <laughs> Два года в рабстве. Значит, а, ты, когда, вот ты когда смотришь, ты вносишь какие-то коррективы в свой образ, допустим, говоришь: а можно мне, например, действительно при помощи какого-то компьютерной э, графики увеличить... Э, да, э, э, я увеличиваю всегда. Пожелать что-нибудь э -э, программе нашей. Э -э, я думаю, что если быть серьезным, как, вот, вот как образ, который вы мне придумали здесь, то на самом деле просто хочется, чтобы побольше было смешных, по-настоящему смешных программ, их очень мало. Их, поверьте, их очень мало. Так мало, что аж холодно. Вот хочется, чтобы было тепло, потому что настоящий юмор это то, то, та вещь, которая ну, заставляет тебя, во-первых, радоваться, а во-вторых, она дает тебе много сил в будущем. Я вот хотел, чтобы ваша программа мне давала такие силы. Спасибо. Мы желаем тебе всего тоже самого доброго. Друзья, у нас сегодня Светослав Вакарчук. Светослав Вакарчук! Великой ризни!